вечір. Прямо в ефірі 34-го телеканалу. Програма «Погляд». Сегодня наш гість – начальник Придніпровської залізниці Олександр Момот. Момот Александр Иванович. Родился 12 июня 1956 года в Днепропетровске. В 1978 году закончил Днепропетровский институт инженеров железнодорожного транспорта. Трудовой путь начал с инженера-технолога локомотивного депо «Запорожье-2» при Днепровской железной дороге. До 1990 года занимал ответственные должности в локомотивном депо «Запорожье-2» и вагонном депо «Запорожье-левое». С 1990 по 2000 год занимал должности начальника службы вагонного Хозяйства, локомотивного хозяйства заместителя, а затем первого заместителя начальника Приднепровской железной дороги, в 2000 году, работал начальником Донецкой железной дороги, потом был назначен заместителем министра транспорта Украины с 2001 по 2005 год начальник Приднепровской железной дороги, в 2006 году помощник генерального директора Укрзалезны, с 2007 по 2010 год директор государственного предприятия Украинский государственный центр транспортного сервиса ЛИСКИ. Апреля 2010 года начальник Приднепровской железной дороги. Мы работаем в прямом эфире. Сегодня наш гость, начальник Приднепровской железной дороги Александр Момот. Телефоны прямого эфира 740-1041, 740-1042 и 740-1043. Звоните, присоединяйтесь к разговору. Приветствую вас, Александр Иванович, в нашей Добрый студии. Вечер. Возглавляем мы вами предприятие Приднепровскую железную дорогу. Часто называют государством государстве. Почему так? Да, действительно, нас так называют. Называют из-за того, что мы большой коллектив. У нас практически 65 тысяч работающих и 40 тысяч пенсионеров, с которыми мы поддерживаем связи, поддерживаем их. А это более 100 тысяч. Наша работа предполагает высокую дисциплину и высокую ответственность работающих. Наши работники носят форменную одежду. Вот почему нас называют государством государства, хотя мы живем по тем же законам, по каким живет вся страна, однако на работу наших работников накладывает ответственность, груз ответственности за те жизни пассажиров, а мы их перевозим около 100 миллионов в год, и перевозим более 100 миллионов э тон народно-хозяйственных грузов, зачастую опасных грузов, Вот в жизни пассажиров, огромные материальные, материальные ценности у наших работников в руках. Поэтому наша работа ответственна и требует высокой дисциплины и самоотдачи. Без вашего предприятия, естественно, не может нормально функционировать государство, потому что все-таки это естественная монополия, железная дорога. А вот как у вас социальная политика и по отношению к своим работникам, по отношению к людям, которые, в принципе, ежедневно сталкиваются с услугами вашего, пользуются услугами вашего предприятия? Я уже сказал, что наши люди работают с рядом ограничений. Их работа требует Высокой дисциплины, высокой ответственности, контроля э, состояния их здоровья, контроля их э, подготовки профессиональной. Поэтому у нас, как это сейчас принято говорить, серьезный социальный пакет. Он оформлен у нас в виде коллективного договора, причем коллективный договор мы э, принимали очень давно. И вся работа, каждый год мы подводим итог и э, коллективный договор у нас все шире, шире, шире и охватывает все новые, так сказать, сферы э, деятельности и социальных гарантий наших работников. У нас есть сейчас звоночек, и мы после того, как послушаем телезрителя, обязательно поговорим дальше о социальном договоре. Добрый вечер, в эфире «Задавайте свой вопрос». Доброго вечора. Доброго вечора. Питання у мене таке. Дуже э, говорять люди. А я з ними дуже э, в контакті знаходжуся по роду занять. Що буде відмінена э, маршрут, буде відмінений э, нашої скоростної електрички, чи поїзда Дніпропетровський, туди і обратно. Ні, це не планується. Может быть, немножко изменится расписание. Сейчас мы, так сказать, подбиваем итоги прошедшего летних перевозок. Он у нас в других параметрах временных стал ходить поезд. Мнения пассажиров разделились, но от, об, об отмене речи не идет. И ночной поезд будет ходить, который имеет устойчивый спрос пассажиров. И дневные скоростные поезда, столичный экспресс, которые имеют устойчивый спрос останутся в расписании, можете не сомневаться. Давайте сразу опредим подобные звонки и, если есть какие-то поезда, которые будут отменены или существенные изменения, то а, какие... наоборот, мы очень реагируем на все замечания наших пользователей, наших пассажиров. Ведь только в последнее время мы наоборот назначаем сейчас и изменяем расписание поездов по просьбам наших пассажиров. Мы добавили на Трусковец и пойдут теперь у нас вагоны прицепные на Трусковец через Киев. Очень удобно будет и пассажиры будут иметь возможность беспересадочно добираться в Трусковец. В ближайшее время мы изменим расписание поезду Одесса-Днепропетровск, который неудобно для наших пассажиров был. Он начинал свой путь из Запорожья, поезд был Запорожье, Днепропетровск, Одесса. Теперь мы его обрываем по Днепропетровску. И восстанавливается старый добрый поезд, который ходил всегда Одесса, Днепропетровск. В удобное время отправляться. Вечером отправляется, утром пробывает нормально в Одессу. То есть для вас важно замечание жителей, пожелания жителей? пожелания это, это наши пользователи, это наши клиенты. Мы работаем для них, они платят деньги нам. Мы существуем для них. По-другому быть не может. Возвращаемся к социальному договору, социальному, социальной ответственности предприятия перед работниками. Из чего состоит э, социальный пакет, тот, который готова предложить э, Приднепровская железная дорога своим работникам? Мы называем это сейчас по новому социальным пакетом. Те социальные блага, те социальные гарантии, которые имеют наши работники. Во-первых, гарантированная белая заработная плата. Средняя заработная плата у нас 4000 гривен. И с 1 октября, с сегодняшнего дня, у нас зарплата всех наших работников увеличится на 5%. У нас периодически идут повышения заработной платы. В коллективном договоре четко оговорено порядок отдыха в пансионатах, выхода на пенсию. У нас, допустим, если работник со стажем уходит на пенсию, он там получает в зависимости от стажа, получает 6 среднемесячных заработков, 5 среднемесячных. Я знаю, у вас особая программа для пенсионеров вашего предприятия? До пенсионеров я сейчас дойду. Это то, что касается работников. Мы сохранили всю нашу социальную инфраструктуру, для летнего отдыха и оздоровления как работников наших, членов семей, так и детей. Только за это лето в наших ведомственных пансионатах, санаториях отдохнуло 11 тысяч взрослых и 4 тысячи детей. Что касается э, ветеранов наших, у нас на учете практически 40 тысяч ветеранов, которых мы... Завтра у нас будет, кстати, чествование э, наших... Э, Ветеранов мы будем отмечать вместе с ними День людей похилого вику. Мне не нравится название этого праздника. Я бы его назвал Заслуженных людей, Почетных людей, Уважаемых людей. Ну не не так просто и тривиально. Ну вопрос не в этом, вопрос в том, как мы к ним относимся, какие мы им завтра слова скажем, какие мы им дадим подарки и так далее, так далее и так далее. Мы обеспечили для наших работников медицинское страхование. Работник наш платит половину страхового взноса, половину платит предприятие из прибыли. А за наших ветеранов мы платим полностью медицинскую страховку. И все они, ну, это дело добровольное, добровольное медицинское страхование. Кто хочет, имеет страховку, практически все уже ну, по крайней мере, работа заканчивается, все они имеют медицинскую страховку. Медицинская страховка позволяет э, при попадании в лечебное учреждение иметь трехразовое питание, полный набор медикаментов и сопутствующих э, шприцов, систем для внутривенных вливаний, ну и, так сказать, всего того, что есть... сопутствует лечению. У нас есть еще один звоночек и продолжим разговор. Добрый вечер, вы в эфире, задавайте свой вопрос здравствуйте. Я проработала 8 лет в локомотивном депо, а потом мне пришлось уволиться. Сейчас, я слышала, идет волна увольнения пенсионеров. Могли бы вы посадиться мне обратно в трудоустройстве в локомотивное депо МД узел, потому что это близко с моим домом? Давайте мы договоримся так, что вы обратитесь на мою общественную приемную или на мою приемную 793 400 Скажите свою фамилию, я не услышал. Демьянченко. Демьянченко, и представьте, с Демьянченко мы с вами поговорим и договоримся. Вас примут Прошу, кадровики с учетом вашей квалификации, стажа работы, мы определимся по месту. До свидания. Я хочу напомнить, мы работаем в прямом эфире. Его телефоны 740-10-41, 740-10-42 и 740 10 Сегодня наш гость, начальник Приднепровской железной дороги Александр Момот. Вот затронули жительница затронула очень важный вопрос кадров. Вот как у вас обстоят дела с кадрами? Хватает ли действительно, чем может похвастаться сегодня железная дорога? Мы стараемся кадры закрепить, и для этого, естественно, и разработана вся эта социальная программа, которая от работающих до выхода человека на пенсию, и как, как он будет себя чувствовать на пенсии, как мы его поддерживаем и помогаем ему в трудную минуту. Примерно каждый год мы принимаем на работу около двух тысяч людей. Из них 300 человек – это молодые специалисты, которые заканчивают учебные заведения разного уровня. Молодые люди охотно к вам идут? Ну, по крайней мере, на такую зарплату, среднюю зарплату я вам озвучил, 4000 гривен, и опять у нас идет повышение на 5% с сегодняшнего дня. В общем-то, кадрового голода у нас нет. Хотя мы принимаем все усилия для того, чтобы кадры готовить для себя планомерно. Вы знаете о том, что у нас есть детские железные дороги. На детских железных дорогах в Запорожье и Днепропетровске в общей сложности учатся более двух тысяч детей. Вот только э, с детской дороги Днепропетровской в этом году поступило в учебные заведения железнодорожного профиля 60 детишек. Это в будущем самые патриотичные, самые преданные коллективу дороги работники, которые, это, которые, сделали в детском, в юношеском возрасте свой выбор. Их никто не вел никуда за руку, так сказать, не навязывал. Мы на них надеемся. Мы направляем в институты порядка 140-150 молодых людей, которые учатся по целевому договору. Они у нас проходят практику, и мы гарантированно им предоставляем первое рабочее место – что очень важно сейчас, потому что масса людей заканчивают высшие учебные заведения, системы той, которая существовала раз, раньше о том об обязательном направлении э, об отработке трех лет, сейчас бы может и с удовольствием людям на это пошли. но к сожалению, эта система отменена. мы хотим ее реанимировать и в какой-то части она у нас уже, функционирует и э, наш э, будущий работник за пять лет до окончания вуза, то есть только начиная учебу, он у нас проходит практику, он адаптируется к условиям, он уже в общих чертах понимает корпоративную политику, он понимает, какие существуют у коллектива традиции, какие требования. То есть к нам приходит человек не, не, не случайный, не с улицы, а подготовленный и профессионально, и, э, так сказать, идеологически он уже готов к работе в этом коллективе. А вы помните, как вы пришли э, на железную дорогу, как складывалась ваша собственная карьера? Ну, это, это помнит любой человек свои первые шаги. Дело в том, что я вырос на станции Чаплина в Днепропетровской области. Там все население либо живет, э, вернее, либо трудится. На железной дороге, либо является членом семьи железнодорожника. Поэтому я. Вы тоже из династии железнодорожников? Да, у меня и дедушка, бабушка, отец железнодорожники, мама, э, учительница была в железнодорожной э, школе. У нас когда-то были э, средние учебные заведения э, железнодорожные. Поэтому у меня терзаний, э, я не хочу кривить душой, никаких терзаний не было. Я закончил школу, собрал документы, приехал в Днепропетровск и прямым ходом в ДИИТ, закончил ДИИТ, получил направление в Запорожье, прошел путь. Первая запись у меня, правда, в локомотивного депо Днепропетровск, помощник машиниста электровоза. Я чрезвычайно горжусь этой записью и той записью, что я начинал работу в этом депо. Многие люди ну, я если скажу сейчас, что бывший э, председатель Совета министров СССР Тихонов работал в этом депо помощником машиниста, как и я... Кадр, так, как ну, сказано. считайте так. Ну, Днем всегда был, в общем-то, э, союзной э, кузницей кадров. Я прошел весь путь, вы в анонсе программы показывали, когда там краткую справку давали, я не пропустил ни одной должности в Запорожье. И мастерам, и инженерам, и старшим мастерам, и главным инженерам, и руководителям локомотивного, э, вагонного депо, потом начальником службы уже тут, в Днепропетровске, с 90-го года, э, вагонной службы, локомотивной службы, заместителем, первым заместителем начальника дороги. Я вам скажу, и ни одной минуты я об этом не жалею, я знаю дорогу изнутри. Мне никто не скажет, что надо вот, вот это нужно делать два дня. Я знаю, что на это нужно полдня, потому что я это сам делал, я организовывал свой коллектив, ставил ему задачу, вместе с ним эту задачу решал, добивался результата. Я вам скажу, что я чрезвычайно горд, что я прошел такой путь в своем коллективе. Это моя судьба, это моя жизнь. Ну, так, так служилось, и, и, я не жалею. А останется ли Днепропетровск кузница кадры для высшего руководства страны? Поговорим во второй части нашей программы, которая будет посвящена в ходе предвыборной кампании Верховной Рады Украины. А почему вы решили баллотироваться в народные депутаты Украины? С чем было связано это решение? Я принимал это непростое для себя Решение несколько месяцев назад. Сейчас для меня этого вопроса нет. Я решение принял и иду, так сказать, к реализации принятого решения. Я состоявшийся человек, я уже в первой части рассказал о своем жизненном пути. Я достиг высот профессиональных, выше уже должности на железнодорожном транспорте, чем начальник железной дороги нет. Нас таких только шесть в Украине. Вот. Но мне не все равно, как развивается наша страна, как развивается мой родной город, в котором я родился, в котором родился мой сын, родилось трое моих внуков. Мне не все равно, как они будут жить. Я хочу, чтобы моя мать, ей 81 год, и я прошу Бога, чтобы он отмерил ей еще сколько, сколько он сможет и посчитает нужным. Но я хочу, чтобы она увидела, как страна меняется. Я хочу, чтобы, когда мои внуки повзрослеют, они жили в изменившейся стране, где человек станет ценностью номер один, где его будут слышать и видеть, где на первом плане будут не тонны, киловатты, проценты, а именно его величество, простой человек. Вот когда мы создадим вот такое социальное государство, я буду считать, что я жил не зря и боролся не зря. Вы чувствуете себя силой, действительно э, совершите изменения, о которых вы говорите. Силы, возможности. Весь мой опыт предыдущей работы, профессиональной подготовки. Кроме того, я еще и дважды депутат областного совета по мажоритарному округу. Я на повторных выборах получил более 70% поддержки избирателей. И думаю, я правильно вел себя в избирательном округе. Я жил проблемами и бедами своих избирателей. То есть второй раз вас поддержали даже большее количество людей, чем первый раз, когда вы... Да, были. да, да, совершенно верно. Это для меня послужило оценкой и, так сказать, лакмусовой бумажкой. Ты действуешь правильно, помогай людям, люди это ценят и тебя всегда поддержат. У нас еще есть звоночек от телезрителя. Добрый вечер, вы в эфире, задавайте свой вопрос сорвался звоночек, видимо. А чем вот вы для большой украинской политики относительно новое лицо? Вот чем вы выгодно отличаетесь или, скажем так, вообще отличаетесь от тех, кто уже неоднократно был в Верховной Раде? Знаете, я всю свою сознательную жизнь строил страну свою. На разных уровнях, на разных должностях разного уровня и разного размера и сложности задачи. Но я эту страну строил. Я знаю, как это делать. Я знаю, как это не просто делать. Я знаю, как э, можно сплотить и нужно сплотить коллективно решение э, любой, даже, казалось бы, э, сверх непонятной и сложной задачи. Я знаю, что мешает большому предприятию э, развиваться. Какие налоги не дают дышать, какие законы мешают развиваться. Кто ж, как не я, это лучше ощущают. Вы не побоялись, вернее, скажем так, решились идти на мажоритарный округ избираться по мажоритарке, хотя многие говорят, что, ну, по партийным спискам как-то оно легче, как-то оно проще. Почему вот вы решили действительно идти в открытую к избирателям и брать на себя непосредственно на себя обязательства? Я вам уже раньше сказал, что я дважды депутат областного совета по мажоритарному округу. Да, это сложно. Это сложно смотреть людям в глаза. Это сложно приходить и отчитываться, какие ты наказы выполнил. В каком состоянии те, которые не сделаны. Когда они будут решены. Это да, сложно. Но с другой стороны, ты ощущаешь прямую поддержку людей ты правильно думаешь, ты правильно действуешь, тебя, если за тебя голосуют, за тебя, не за партию, не за блок, а именно за тебя, за твою фамилию, значит, твоя программа, ты и твои действия нужны людям. Это, знаете, окрыляет, это добавляет энергии, это добавляет сил и даже дает желание сделать еще больше. Какие будут ваши первые шаги, если в случае избрания депутатом Верховной Рады? Ой, Наша жизнь наша страна требует коренного изменения ситуации. я уже об этом говорил. И в первую очередь нужно решать те вопросы, которые человеку ну, создают массу неудобств. Ну, вот возьмите жилищно-коммунальное хозяйство или медицину или вопросы экологии, кстати мы вопросы экологии незаслуженно отодвигаем, как-то до лучших времен, а времена с точки зрения экологии могут быть не только лучше, а только хуже. Меня, например, очень пугает ситуация с нашей прекрасной рекой Днепр. Я, так сказать, ну, озаботился этими проблемами ну, сравнительно недавно, может быть, год-полтора. Меня просто ну, поражает то, что мы оставим за собой, пустыню. У меня трое внуков. Я не хотел бы, чтобы они жили на берегу болота под названием Днепр. Я хочу, чтобы они жили на берегу прекрасной реки Днепр. Мы должны сами себе сказать, что за нас эту проблему никто не решит. Спасти Днепр, спасти экологию можем только мы сами. Я, по крайней мере, приложу максимум усилий для того, чтобы экология в Днепропетровске, чтобы Днепр, чтобы состояние воды питьевой в Днепропетровске, значительно улучшилось. А вот то, что вы говорите, масштабная ваша экологическая программа, в частности очистка реки Днепр и очистка питьевой воды, это очень крупные инфраструктурные э, проекты, которые, ну, невозможно, наверное, реализовать без поддержки, э, скажем так, соратников. Вот вы командный игрок, вы уже залучились поддержкой, скажем так, от ваших коллег, будущих коллег, возможно, поверху. подписали народам. соглашение со всеми кандидатами от партии регионов от Днепропетровска, о том, что мы идем командой Днепропетровска в Верховный Совет. И сообща будем решать все проблемы. Понятно, пять голосов слышнее, чем один голос, хотя я вам скажу, мой жизненный опыт, моя профессиональная подготовка, мой опыт политический, опыт профессиональный – позволяет мне думать о том, что я могу и действовать в одиночку, если это будет нужно. Как вы считаете, вот ваше объединение, ваша команда Днепропетровска, а сможет ли она восстановить ту знаменитую Днепро... славу Днепропетровщины и знаменитое Днепропетровское лобби, которое раньше вот помогало нам действительно какие-то крупные проекты осуществлять, а в частности метро, оно все-таки будет достроено, и объездная дорога, и другие проекты? Сейчас много проектов, которые двинулись наконец-то, Жалко, конечно, что много выходцев в центральной власти было из Днепропетровска на ключевых должностях в стране, а огромный мегаполис Днепропетровск не имел объездной дороги. Спасибо активному губернатору Вилкулу Александру Юрьевичу. В прошлом году 18-километровый участок объездной дороги между Криворожской и Запорожской трассой ввели в эксплуатацию. В этом Году, начатой работы и э, дойдем мы в следующем году до э, левого берега Днепра, через Южный мост, окружная дорога пройдет, разрузится Яснополянская улица, на которой людям просто опасно жить. Вот я встречался недавно там э, с людьми, они боятся люд... детей отпускать в школу. Поскольку перейти... Вы уверены, что эти проекты и далее будут реализовываться? Конечно, что касается метро, это долгожданный для всех проект Карла Маркса проспект не уже стал из-за маршрута, кабилия транспорта, строительство метрополитена, я в этом уверен, через 4 года метрополитен в Днепропетровске будет. И я сделаю все зависящее от меня, чтобы мы ленточку эту перерезали и метрополитен заработал до исторического музея. Благодарю за розговор. Час нашого ефіру добіг кінця. Нагадую, гостем програм був начальник Придніпровської залізниці Олександр Момот. Я прощаюся, але попереду на нашому телеканалі ще багато цікавого. Тож залишайтеся стрічвертим, не перемикайте.